Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Ее дальнейшая жизнь. Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь этим видео с друзьями. И смотрим, в каких энергиях вы сейчас пребываете. Так. Энергия печали, страхов и каких-то вот неоправданных надежд. Может проигрываться еще период какого-то хаоса, когда, знаете, вот путаница происходит и в мыслях, и в жизни. Особенно это может проигрываться у тех, кто недавно разошелся, развелся, когда тупик в жизни, когда ты не знаешь, как жить дальше, что будет, да, когда тем более это была любимая женщина. Это, скорее всего, проигрывается именно расставание с женщиной. Женщина была довольно непростая. Вот мне ее почему-то хочется сразу же назвать такой вот фифой, да, самоуверенная, эгоистичная, с непростым характером. Обычно такие дамочки носят корону, да, вот такая она вся королевишна, кружите меня, кружите. Но, несмотря на это, вы любили эту женщину, и до сих пор у вас вот отголоски после расставания, вы не можете отойти от этого стресса. Для вас это стало реально трагедией. Даже вот в какой-то степени вас будущее пугает. Потому что, ну, в каком-то смысле, ну, наверное, вы даже не мыслите своей дальнейшей жизни без этой женщины, да. Это, скорее всего, вот некоторая даже зависимость может проигрываться. Вот такая вот любовная, тяжелая зависимость. Потому что, когда реально вот человек не может жить, есть, спать, дышать без другого человека, но это реально уже зависимость, и нужно идти к специалисту. Поэтому очень такое у вас, ну, непростое даже вот такое состояние, настроение. Про хорошее настроение я вообще молчу. Про личную жизнь я тоже молчу, потому что ее нет, потому что вы живете воспоминаниями, вот вы еще живете прошлым. Любовь к вашей бывшей абсолютно не прошла. Единственная отдушина, которая может проигрываться в вашей жизни, это довольно неплохое финансовое положение, и может у некоторых проигрываться еще какой-то вот, ну, карьерный взлет. То есть это может быть повышение по службе, может быть какая-то более выгодная специальность, да, вот именно какой-то карьерный рост может проигрываться и улучшение финансового положения. Так, давайте-ка посмотрим, какая дама к нам пришла. О ком мы будем смотреть, да? Вот без этой женщины как раз вы и стали одиноким. Вот она пришла к нам сегодня на расклад, именно из-за нее у вас сейчас состояние тотального одиночества. Именно ее как раз, да, вы любили, вы кружили. Но она вам ставила нож в спину, так сказать. Она не оценила абсолютно то, что вы делали, то, что вы старались, да, делать, вкладываться в отношения. Но я склоняюсь к тому, что вы все-таки больше вкладывались в отношения эти, ну, которые у вас были, я имею в виду. Она такая, знаете, дама, которая привыкла по жизни вообще быть победительницей. Она очень непростая. Она, знаете, вот она как-то живет, используя людей. Может, не задумываясь, пройтись, да, по другому человеку, грубо говоря, если того стоят ее цели. Она не посмотрит ни на дружбу, ни на то, что это любимый мужчина, да, она вот будет четко идти к своей цели, она будет использовать людей, каждого по-своему, конечно же. Но человек какой-то, вот знаете, безжалостная она, наверное, вот такое слово ей подходит. Вот обычно говорят о таких еще ни стыда, ни совести, ни жалости. Ну, вообще как-то чисто один эгоизм.
Она может, знаете, вот и подставить, она может и, ну, что-то такое, знаете, натворить, что именно близкому человеку из-за нее будет плохо. Плохо, обидно и стыдно. То есть с таким человеком я бы точно в разведку не пошла, потому что, ну, это предатель предателем. Дама, которая вот все должно и все вокруг нее крутиться. Вы как раз и крутились, я вам скажу, потому что вы ее очень сильно любили. Очень непростая, очень продуманная, но как раз из-за нее и начался вот этот период хаоса, непоняток, неуверенности в вашей жизни, страхи, сомнения и комплексы. Вот именно из-за нее у вас это все и началось. Смотрим теперь, как же она... Давайте сначала посмотрим, как сейчас она поживает, да, вот коротко посмотрим, а потом посмотрим, как она в дальнейшем будет жить, что у нее происходит. Она, понимаете, вот она живет, она творит, чудит, она все что угодно делает, и она считает, что она всегда права, она справедлива, может резать правду матку. Вот она и сейчас вот такой человек, который даже вот, ну, особо я не вижу, в принципе, у нее любимого мужчину. Она нацелена на новые отношения, да, она хочет найти стабильности, хочет найти какого-то мужчину именно для серьезных отношений. Но пока я этого не вижу. Это пока на уровне ее мечтаний. Она еще, знаете, вот как будто стоит на пороге перед какими-то переменами. Но сейчас давайте-ка посмотрим, что же творится у нее в душе. Да, вот смотрите, она-то мечтать мечтает, но у нее не получается строить серьезные такие стабильные отношения. Она не тот человек, который будет ценить то, что для нее делают. Я думаю, вы уже и сами в этом, в принципе, убедились. Она даже как-то задумалась, даже загрустила в какой-то степени, потому что у нее как-то все идет в жизни не так, как она планировала. Вот она мечтала всю жизнь красоваться. Она мечтала всю жизнь, что все будут бегать на задних лапках перед ней, все ее хотелки исполнять. Она мечтала, что она вообще всю жизнь будет, что хочет, то и делать. Окружающие будут прощать все ее вот эти закидоны, все ее выходки. Но то, что мы имеем по факту, на данный момент я не вижу серьезных отношений. Я не вижу мужчины, который ее любит. Однодневных каких-то я не беру во внимание. Ну, ее реально начало как-то пугать и страшить ее будущее, потому что таких прям финансов у нее нет. У нее, ну, я бы сказала, скорее средний доход финансовый. То есть спонсора как такового у нее нету. Плюс, учитывая ее колкий, такой может даже проигрываться вспыльчивый характер, непростой характер, она еще может, кстати, ну не просто сходиться с людьми. Еще в этом может быть причина, что мужчина как горох о стену от нее отлетает, потому что ну, она не ценит людей. Она привыкла держать себя высокомерно, да, плюс вот этот колкий язычок ее. Плюс она идет по людям к своей цели, а это ведь все считывается. Всегда окружающие, ну просто задним местом, грубо говоря, но это чувствуют люди, и мужчины, и женщины, когда вот такое отношение потребительское. Поэтому, как только она начинает с мужчинами знакомиться, это быстро все просчитывается, чувствуется, раскусывается, и ее просто имеют. Имеют, ну, какой-то период, чисто в своих целях мужчины ее имеют, но абсолютно не для семьи, не для стабильных отношений, потому что я не вижу сейчас возле нее мужчины. Плюс еще она может даже, знаете, вот флиртовать с более молодыми мужчинами. Ее потянуло на более молоденьких. Вот как-то она начала омолаживаться за счет других, да, вот говорят, когда женщины встречаются с более молодыми мужчинами, то они даже внешне начинают моложе выглядеть. Ну, не знаю, насколько правда, но в принципе это да, это в некоторых случаях это видно. Вот даже те пары, которые я знаю, может быть и вы знаете,
то в принципе видно, да, вот если мужчина там на 10-20 лет старше, то и женщина как-то быстрее старится рядом с ним, как-то и одевается уже как чуть ли не как там старушка пожилая. А когда рядом молодой, красивый, темпераментный, то и женщины стараются и соответствовать, и как-то, ну, реально выглядят, как будто вот эта вот молодая энергетика действует. То есть она сейчас пригорюнилась, но, естественно, вам она этого не покажет и не расскажет, да, вот. Давайте-ка теперь посмотрим, что же будет дальше с ее жизнью, как же она будет жить дальше, устроит ли она свою жизнь. Пока вот, ну, ближайшее время вообще не вижу у нее личной жизни как таковой, серьезные отношения я имею в виду. Подружки, какие-то посиделки за рюмкой чая, да, манипуляции, заработок денег у нее может даже сократиться, могут быть финансовые проблемы у нее, сплетни, обсуждение мужчин с подружками. То есть, посмотрите, я не вижу у нее вообще, чтобы у нее складывалась личная жизнь. Она и дальше будет, в принципе, вот подружки, могут проигрываться одноразовые легкие какие-то связи, либо же очень недолговременные. Мужчин я не вижу. Хотя вот она, в принципе, она пока что, она унывать, ну прям чтобы совсем унывать и руки опускать, она не будет. Да, сейчас она грустит, все пошло не так, как она хотела, все пошло не по плану. Приуныла она, но в дальнейшем она возьмет себя в руки. Плюс у нее есть либо же это подруги, либо сестры, коллеги. Вот есть дамы в ее обществе, которые будут ее поддерживать. Они будут ее вытаскивать на какие-то посиделки, они будут вместе проводить время. То есть она пока не будет стараться падать духом. Она наоборот будет с помощью вот этих своих дамочек, подружек, ну, выходить из этого состояния. Ну вот однозначно у нее идут молодые партнеры. Вот она будет как-то смотреть и стараться знакомиться именно с молодыми мужчинами. Вот ее потянуло на молоденьких. Другое дело, что молоденькие далеко не все с ней захотят. Несмотря на то, что да, она ухоженная, все, она неплохо выглядит, она следит за собой. Но вот или из-за ее характера какого-то такого непростого, склочного, вспыльчивого, вот она не умеет, вот я говорила, она не умеет особо сходиться с людьми, она постоянно нарывается, она как будто вот играет с судьбой, играет с людьми. И вот эти вот молоденькие парни, они ее отбревают по большей части, вот потому что они тоже острые на язычок ей попадаются, очень непростые. Причем парни такие при деньгах, как она любит, как она хочет себе обеспеченного мужчину. А такие парни видят тоже ее, несмотря на то, что они моложе. Они очень хорошо видят ее характер, видят то, как она общается, да, как она высокомерно себя держит. И ее просто футболят, да, ну, могут использовать один раз. То есть абсолютно вот на ближайшее будущее, вот я смотрю, да, вот я не вижу у нее счастья в личной жизни. Да, она хочет счастья, она хочет любви, но она ее не найдет. И потому что это, ребята, это бумеранг. Это называется бумеранг. Вот она будет пытаться с этим бороться. Она зайдет в своего рода тупик. Вот жизненный тупик, когда она не будет знать просто, ну как жить, ради кого, с кем жить. Она просто не нужна будет. Придет время, когда она будет не нужна и вам. Окончательно и бесповоротно, потому что я прекрасно знаю, что некоторые из вас еще грустят, страдают, тоскуют по бывшим. Но придет время, поверьте, и вам она будет не нужна даже за 3 копейки. И она тогда задумается, вот, она задумается о своей жизни, но уже будет слишком поздно. Вот пока я у нее не вижу счастья. Да, она мечтает о любви, даже о семье, она мечтает любить, быть любимой, но она не умеет любить. То ли ее не научили мама с папой, то ли вот с таким характером она уродилась, что она просто из-за своего эгоизма она не умеет любить. Потому что любить это еще нужно уметь. Это нужно уметь отдавать для другого человека, да. Это нужно уметь пожертвовать и своим временем, и своими силами, и чем-то другим, да, когда ты жертвуешь ради другого человека. Она этого не умеет.
Она из тех женщин, которые вот, они не отдают любовь, они скорее принимают. Вот как говорят, в паре обычно один любит больше, другой меньше. Вот она скорее относится к тому типажу, которые позволяют себя любить, да, вот которые меньше любят, они позволяют себя любить. Так что бумеранг ей прилетит. У нее счастья абсолютно я не вижу. Вот в перспективе я не вижу у нее счастливых отношений с мужчиной. Я не вижу вообще у нее счастья. Ну да, ну с подружками она потусит. Ну какого-то мальчика, грубо говоря, поимеет. Либо же этот мальчик ее поимеет, да, кто кого. На этом ее счастье и заканчивается. Поэтому всегда расплата приходит. Я постоянно говорю, всегда нужно думать, прежде чем сделать какую-то пакость. Потому что бумеранг рано или поздно прилетит. Точно так, как ей он прилетит уже совсем скоро. Она уже начинает понимать, осознавать свою какую-то вот ничтожность существования. Вот так вот, наверное, правильно будет. Так что можете расслабиться, выдохнуть. Высшие силы за вас воздадут ей по полной программе. Счастья я у нее не вижу от слова совсем. За что боролась, на то и напоролась. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь этим видео с друзьями. И всем пока!